Сейчас будет стихотворение с эпиграфом. Обычно бывает, что если эпиграф к песне, читается эпиграф, потом поется песня. Здесь получилось все наоборот. Это стихотворение, оно читается, а эпиграф к нему поется. Вот так вот вышло. Эпиграф из старой немецкой песни в переводе Иосифа Бродского. Кончатся снаряды, кончится война. Возле ограды в сумерках одна. Будешь ты стоять у этих стен, во мгле стоять, стоять и ждать. Меня вели. А портрета не будет, вы знаете почему. Убегает дорога в промозглую полутьму. Забываются жесты, сливаются голоса. Мир застыл студентом, не помнящим ни аза. Мир свернулся коброй, изломанной, расписной. Высохшие травы пахнут чужой весной, беспокойными фразами эхом шагов вдали. Но у этих стен никого, никого, Лили. И за этими стенами пусто и не светло. Так железные люди ломаются, как стекло. Так попросишь не сниться, а выйдет, не умирай. Так у книжной страницы заточенный острый край. И война не кончается, следует по пятам. Ты его не ждешь, он не нужен тебе и там. Ты его не ждешь. Пролетают года, века. Замирает в падении слабеющая рука, и война продолжается, только уже внутри. На губах дрожащих кровавые пузыри. И война подступает к сердцу, и никого. На лужайке девочка, рыжее божество. Ты его не ждешь, не стоишь у стены во мгле. Непроросшей семечкой время лежит в земле. Утекает память из порванных тонких жил. И не будет портрета, не будет, не заслужит. Какая разница где? Пускай былая твоя беда ослепнет во след глядеть. Пускай насмешники и враги сюда не отыщут путь. Пускай уставшим, пускай другим, ты главное просто будь. Не знай, не помни моей руки, не верь никакой любви. Пускай уставшим, пускай другим, ты только живи, живи. Когда же станет горчить вода, а горечь срываться с губ, найди меня по моим следам на черном твоем снегу. Ни слов, ни памяти за душой, гореть им в огне, в огне. Такой невечный, такой чужой, ты вдруг улыбнешься мне. Кому отныне не по пути, не стоят больших трудов. Мы будем молча с тобой идти и не оставлять.